Он любил меня когда-то вот так же, до безумия, до слез, до мурашек. И горела постель огнем, и чужие мечты о нем были пусты. Но ты... Я искала эту бездну так долго. Без него я словно небо без Бога. Он тебе не ответит сам, только где-то в его глазах правда твоя. Ой, нет, мы не знакомы. Я вам вот по какому вопросу. Вы ведь думаете, что ваш жених сейчас в командировке, но я боюсь, что это не так. Он сейчас со мной, и мы очень неплохо проводим время. Бай-бай, дорогая. Проверь колесо. Я смирилась с одиночеством ночи. Он однажды и твоей не захочет. Ты ее любишь? Да. Он попросит, и я прощу, обиды пусты. А ты... Я беспомощно тону в этой страсти. Не проси меня вернуть твое счастье. Проклинаешь, а я молюсь. Да так. Что, опять с Василисой поссорился? Да при чем здесь Василиса? Я тоже его люблю. Мы с Василисой решили сыграть свадьбу. Ваську любишь? А то я что-то не пойму. Вы тоже жить друг без друга не можете. А то как кошка с собакой. Да люблю я его. Просто обманула, что беременна. Я тоже его люблю. Распята душа, живу. Просто обманула, что беременна. Я тоже его люблю. Расплата за боль твою. Он не Тихо, тихо, тихо. А ты что не женишься? Ну так, была одна. А потом оказалось, что я для нее запасной аэродром.